назар экран включила и звук микрофон эгер бирнерсе туура эмес болуп калса айтып койгула, потому что мен полностью такая эле эфирди карай албайм. Эмесе баштайлы. Бул торговый жуманын кандай жыйынтыктары болду, анан эмки жуманын да кандай примерно анализи болот, кандай иштеши болот, то есть прогноз, да, сделаем на следующую неделю. Форекс неделю получается это от 30 марта до 3 апреля, да, то есть понедельника по пятницу. Фундаментальный технический анализ. Бул жумада биздики мына вообще геополитика байланыштуу өзүңөр билгендей кайсы геополитические события, да, то индекс доллара аябай өсүп атат, золото болсо түшүп атат, да, то есть давление золотого аябай дагы эле уланып атат. Бирок бул жумада биз попытканы көрдүк, бир аз золото локальный рост болду. Азыр биз аны дагы подробно көрөбүз. Мына биздики биринчи, то есть наш так самый, да, основной наш показатель, да, вообще вот мировой резервной валюты, это индекс доллара. Если вот посмотрим по дневке, да, дневном таймфрейме, вот у нас здесь мы видим, что индекс доллара, он у нас неоднократно пытался пробить вот этот уровень, да, сопротивления 132, да, вот 132. Вот мы видим здесь раз отсюда, да, тоже отказ от этого уровня, сюда тоже опять пришел индекс доллара, опять отказ, и здесь, и здесь. То есть каждый раз у нас отбитие, да, ушел уровень, да, каждый раз продажа была. Любой уровень рано или поздно пробивается, да. Если тарасына любой активдики артеви кечпей любой уровень кандай сильный болбосун баары бир күнү мындай эметет да, тешилет. Бул жакта тоже мен азыр көрөт на уверенный эле бычий свечаларды, бул жактан да жакшы аябай мындай трендовый мындай ордер флоу болот да, то есть поток, да, поток ордеров өтөгө карай, и я ожидаю на следующий день, скорее всего, усиление доллара, да, то есть доллар дагы күчтөнүп дагы өсөт. Могу уровенде исторически аябай күчтүү сопротивленияны ну, то есть бул жумада, жаңы келаткан жумада, да, 30 марттан баштап, мне кажется, жаратпыш керек. Анткени геополитика дагы эле мындай напряженный болот да, то есть в связи с ближневосточный конфликт менен, да, США, Израиль, Иранга каршы, да, и в то же время еще втягивается вот эти ближневосточные страны мусульманские, это Катар, Йемен, Ливан, Арабские Эмираты, Саудовская Аравия, да, Оман, вот эти страны. То есть пока еще напряженность существует. Так, и ну, мы здесь видим, да, то, что у нас здесь восходящий канал, да, сейчас у нас по восходящему каналу, но каналдан тоже бескуратал, что у нас цена очень, ну, сколько раз, 2, 3, 4, да, 4 раза отбивалась, да, минимум, да, 4 канал минимум. Так, и если цена индекса удержится, то есть индекс доллара, да, то ожидаю рост, конечно, у нас, так, давайте ближайший посмотрим, ближайший у нас, так, сейчас, вот ближайшая у нас цена, вообще примерно где-то до 101.70 примерно, плюс-минус, да, ну, то есть вот туда миллиард бер, тогда уровень бар 197, и плюс там, если, скорее всего, аны тешіп ушул жерден кичине коррекция болот дагы, анан 176, 101.76 чейин барышы мүмкүн. Бирок бул тоже көрөбүз, именно глобальный, да, макроэкономика, то есть на Ближний Восток ситуациясына жараша болот, да, индекс доллара. Эгер мисалы ал жакта дагы напряженность, то есть имеется в виду по этой ситуации будут какие-то попытки переговоров, да, может даже какие-то, ну, может частично компромиссом придут, то тогда индекс доллара түшөт, а золото наоборот будет падать, расти. Так, дальше, да, поехали, смотрите, у нас по золоту, если посмотрим по золоту, так, вот это у нас дневной таймфрейм. Здесь у нас восходящий канал, да, который у нас сломался. Мы видим вот очень такое, ну, агрессивное падение было, да. Но в целом глобально, если так посмотреть, конечно, золото это такой актив, да, который исторически доказал свою состоятельность, да, это у нас редкий очень металл, поэтому оно будет расти. Но сейчас, конечно, у нас так, ну, то есть такая вот огромная фиксация распродажи, да, то есть прибыли было уже вот с начала, то есть с конца февраля, получается, с начала военного конфликта, да, на Ближнем Востоке. Вот, и на этой неделе мы видели, вот вчера последний день, в пятницу мы видели попытку, да, то есть как бы отбиться от вот этого уровня, да, вот. И если так посмотреть, то пока золото у нас в таком канале, да, находится. Пока закрепа за вот этот канал у нас нету, я вижу, если будет закреп у нас, то есть как могул эмеден чыгып туруп анан кайра ретест кылып ушул жерден эгер отскок болсо ушул уровеньден, да, могул трендовый каналдын үстүнкү уровенинен, анда биз хотя бы, по крайней мере, среднесрочно рост көрсөк болот, да. Но это тоже зависит от геополитики. Если там напряженность спадет немножко, да, на Ближнем Востоке, тогда золото может дальше продолжить рост. Вот. А так вообще золото, я до этого тоже говорила на прошлой неделе и вообще в предыдущих вебинарах, что вообще оно необычно повела вот в этой ситуации, в этой военной деэскалации, так скажем. До этого всегда, когда военные конфликты происходили, либо там экономическая, политическая нестабильность, да, оно росло. А на этот раз, наоборот, да, вот в конце февраля, когда и США, и Израиль против Ирана начали военную операцию, золото, наоборот, до сих пор начало падать. Да, вот это все движение вот у нас в конце февраля началось. Вот, это связано с тем, что у нас
американские эти государственные облигации начали расти в доходности, и инвесторы начали инвестировать туда. В связи с тем, что как бы, ну, по сравнению с облигациями золото уже не стало не такой, прям, как бы, не такой прибыльной инвестицией, да, там, поэтому многие стали перекладывать эти деньги, то есть фиксировать золото, продавать и перекладывать в облигации государственные американские. Вот, в общем, так, дальше. Ну, вот, то есть мы ждем закрепа, либо у нас второй сценарий, это может быть по золоту. Нужно смотреть внимательно, конечно. Вот здесь вот у нас очень сильная такая ключевая поддержка. Вот у нас по истории, да, вот это зеркальный уровень дохода. Почему зеркальный? Потому что отсюда мы видим, да, цена у нас подходила здесь, и здесь очень сильно потом она сопротивление встретила и вниз упала, да. А потом у нас, вот здесь у нас было пробитие. Вот, и отсюда потом уже дальше мы видим, да, такой. То есть именно с этой точки, с этой зоны у нас очень сильно была реакция, да, откуда началась реакция на рост, да. Вот, поэтому я думаю, что на следующей неделе мы увидим здесь такую борьбу. Возможно, боковик будет, прежде чем цена определиться, да, куда идти. Возможно, будет боковичок, такой боковик, потом уже, либо она, если вот за вот эту поддержку, да, зеркальный, то есть уровень, она закрепится, если вниз, да, в виде вот таких свечей, сложным пробоем, да, то тогда, конечно, есть вероятность, что она пойдет вниз дальше, да, желательно там несколько, даже 2-3 свечи, возможно, такие могут быть, вот, тоже сложными пробоями от этого уровня, да, где там поснимают ликвидность, и потом после этого цена может откатиться вниз. Вот такой тоже сценарий может быть, да. У нас вниз есть вот эта зона 4, до этого она у нас до 400 докатывалась, ну вот, в общем, 400, возможно, да, то сюда может упасть, 400. Есть еще зона у нас еще ниже, это у нас 3900, 3800. Вот. Но это, я думаю, крайний вариант. Ну, хотя тоже все может быть. Вот такие у нас сценарии возможны. Вот ждем вот выхода за этот канал и закрепления, либо выхода за вот этот зеркальный уровень и закрепления за ним в виде вот таких свечей, да, ложных пробоев. И там уже посмотрим. Скорее всего, уже будем здесь искать на сделки на шорт. Так, ну, по металлу также еще серебро, в принципе, аналогично. Тоже серебро у нас глобально, конечно, если так посмотреть, это тоже у нас такой металл, который используется во всех, да, ну, то есть во всей промышленности, поэтому долгосрочно будет расти. Но сейчас, если локально посмотрим, это у нас коррекция, ну, такая довольно хорошая коррекция, тоже с началом войны, да, с конца января, нет, подождите, она даже еще слабее, с конца января, да, даже, вот, очень сильно упала, а вообще с конца, да, с начала марта, да, ну, то есть с начала военных конфликтов на Ближнем Востоке, да, начала тоже падать. Но здесь тоже у нас, так, пришла тоже в зону, откуда мы видим очень хорошую реакцию, в принципе. Сейчас мы посмотрим на этой неделе у нас в понедельник, какая будет реакция. Ну, я ожидаю, что будет, скорее всего, тоже здесь борьба. Будут небольшие коррекции, потом обратно. Ну, то есть, возможно, вот в этом месте будет небольшой боковик, и там уже у нас будет решающий фактор, куда цена пойдет, это геополитика, да, снова. Вот. Если немного будет там какие-то в сторону позитива новости, тогда, конечно, я ожидаю, что как и золото, сперва золото, да, у нас потом серебро может пойти вверх. Если также напряженная ситуация, там еще подтвердится информация, что США перебросит этих, ну, как называется, пеших солдат, ну, то есть наземную операцию, если запланируют и уже туда переселят этих солдат в Иран, тогда в связи с этим может упасть, да, металл. Вот, если упадет, то у нас здесь зоны. Смотрим по зонам, где у нас 100, тут у нас есть зона еще 59, где была у нас реакция цены раньше, да, вот отсюда так, 59, 56 примерно, да, плюс-минус ушел зона, change ощущаем курен. По евро, да, по евро у нас, ну, на прошлой неделе, точнее, так, на прошлой неделе, получается, в понедельник я говорила, что по евро у нас наблюдается шортовое направление. Вот, евро у нас очень сильно ослаб, вообще британская валюта также, какая же еще европейская, ну, то есть австралийский доллар, они сильно ослабли. Вот, ну и другие валюты, я просто с другими валютами не работаю, пока не знаю, ну, в общем, европейские валюты, они сильно ослабли, а индекс доллара, наоборот, сильно окреп. Вот, ну, в общем, как и, в принципе, предполагалось, здесь по евро только шорт рассматривала, с прошлой недели рекомендовала, и оно идет вниз. Ну, здесь у нас, получается, по евро тоже так, если посмотреть, пока нисходящий канал, здесь у нас выхода за нисходящий канал пока нету. Вот, желательно, чтобы цена пробила, да, один из, ну, то есть вот этих трендовых линий канала, да, либо вверх, либо нижний, да, трендового канала. Ну, то есть если цена, конечно, вот так пойдет, да, ну, то есть она будет, конечно, не сразу там вниз, да, но, скорее всего, так волнообразно, да, и потом, если она закрепится вверх, да, в виде таких свечей хороших, да, бычьих там с сложным пробоем, вот, ну, допустим, здесь у нас такие свечи,
вычесть такие нормальные свечи в виде ложного пробоя, да, может быть ряд свечей, то тогда мы можем ожидать, да, что она может отбиться вверх дальше, да. Ну, здесь тоже может быть такой еще пару свечей там нарисую, так для примера, да. Вот, если у нас будут такие хорошие, ну, ЛП, да, ложный пробой, то тогда есть вероятность, что у нас от вот этого канала дальше вверх пойдет и закрепится, да. И тогда мы можем ожидать, то есть искать сделки на повышение, да. Вот. Вот, в общем, а если у нас не закрепится, тогда, конечно, мы ждем нижний канал, да, пробитие. И там уже тоже, возможно, тоже здесь может быть борьба, отскоки, потом обратно, ну, то есть уход за под вот эту трендовую. Если под эту трендовую линию свечи у нас покажут слабость, да, то есть в виде давления, да, то есть вот этих медвежьих пин-баров с сложным пробоем, тогда да, возможно, цена пойдет вниз, потому что у нас есть вероятность такая большая. Так, ну, в общем, по евро у нас сильный уровень здесь, который я показывала в прошлый раз. Давайте. Он у нас был пробит. Так, это у нас вот здесь вот эта зона. Так, вот эта зона получается 1.15 900 плюс-минус, да, так, 1.16 300, 1.15 900. Вот эта зона у нас была пробита на прошлой неделе, то есть 2 недели назад даже, да. Вот, теперь ожидаю, скорее всего, евро дальше продолжит падение. Так, теперь у нас следующий здесь, где у нас... Так, следующий уровень у нас вот здесь тоже у нас есть хорошая зона. Ну, вот, от вот этой зоны, она прям к этой зоне, кстати, пошла, тоже очень такая интересная зона, то есть зона интереса, да, крупных капиталов. Вот. Если вот на этой зоне у нас на следующей неделе увидим борьбу и увидим закреп над этой зоной, тогда есть вероятность, что она откорректируется вверх. Ну, по крайней мере, я сейчас пока не ожидаю глобального роста. Может просто коррекцию вверх дать и, ну, максимум дойти до 1.16 300, 1.16 400. Потом обратно вниз. Ну, тоже это зависит от геополитики, что у нас там Трамп, какие действия предпримет, да. Вот, плюс там эти страны ближневосточные, там Саудовская Аравия, Арабские Эмираты, Оман, Катар и так далее, да, если они тоже втянутся в военный конфликт, тогда, конечно, евро и британский фунт опять начнут падать. Вот, если будут падать, то я здесь вижу уровень, здесь у нас вплоть до 1.14, по-моему, да, ой, даже 1.13, а вот здесь тоже есть уровень, вообще-то, вот тут тоже есть 1, так, ну да, 1.14, если совсем дела плохи будут, конечно, тогда может упасть до 1.12, 1.13, да, вот эти зоны. Так, ладно, в общем, по евро ушендовиями, шартовый сценарий, среднесрочный период, да, пока шорт коль. Улам или монты подскок тон, то есть уйдет чекан саина ушел жаптан или можно заходить на шорт. По крайней мере, пока сейчас у нас война на Ближнем Востоке, то есть укрепление евро не вижу, да, уйдет какие-то туранда тюрючок, да. А на британский фунт то же самое, в принципе, он за евро повторяет, так, на нисходящий канал был, нисходящий трендовый, и здесь у нас пока вот трендовая линия, да, закреп полулек, поэтому так, сейчас, давайте так нарисую канал лучше. Трендовый канал, да, закреп полундо, вот видим, например, цена у нас должна, то есть она внутри вот этого канала должна потом, через какой-то там, может быть, там, вернее, боковик лоб какое-то время, а потом должна пробить вот этот трендовый канал. Сейчас. Вот, если пробьет, тогда и закрепится, да, то есть закреп, так, свечи там, да, нормально там за канал выйдут, плюс там у нас ретест может быть, то есть повторное касание, да. То что есть шанс, что, то есть мы повторно касаться этой канала, да, и тогда есть шанс, что вверх, немножко отскок полшумку, но пока сейчас и глобально лонг коечка, да, имеджок, да, никаких признаков нету, то есть на следующей неделе я тоже, скорее всего, буду сигнал на шорт подать, то есть улам или монда отскок, допустим, монда уровень дерги вот здесь тоже ортосунда уровень хорошего чейн гельселе, будет там без шорт, то есть позиция на шорт будем искать. Вот, тоже план Б-бар тоже, конечно, если вдруг цена там откатится сюда, да, и потом плюс там, ладно, плюс-минус, там боковичок какой-то, и каналдың астын посызығын жарсан, да, конечно, біз будем смотреть на, если подтверждение по условию, да, вот, дай на limite, да, здесь будем искать позиции на шорт, да. Если здесь за верхний канал видит, тогда будем на лонг, да, искать, и то краткосрочно, потому что пока сейчас на лонг, опасно, да, немножко. А так, в принципе, внутри дня скальп сделки, тем более можно поработать на лонг тоже, вот. Жақта сильный уровень бар, зона интереса, чон капиталдар, мол жақта сильный уровень, келейін деп қалып тұр, так, сейчас я его выделю. Вот здесь у нас исторически тоже сильный уровень покупок, да, зона поддержки. Вот ушел где-то, видите, у нас раз была, да, покупка, здесь тоже была реакция на покупку. Здесь у нас сложный пробой, тоже опять ложная, то есть ложный такой, реакция на покупку. И именно мол жақта уже цена келет, ушел жерден, на следующей неделе борьба курюсь, если, между покупателями и продавцами. И вот если у нас будет выход, да, за канал, я смотрю, то есть не обязательно там прям вот по каналу, да, в общем, на более мелком таймфрейме я тоже посмотрю, там, допустим, на часовике, если у нас ушел эмиден
ушел уровень дерден 1.31 800, 1.32 400, да, плюс-минус ушел зона, ладно, я увижу слом, поглощение, тогда можно на лонг поработать. Вот, если же там не удержится, то есть покупатель не держит цену, да, продавцы уйти, тогда у нас, ну, следующая зона у нас вот эта вот, очевидно, сейчас я ее выделю, ой, подождите, слишком, вот эта зона у нас так, ой, 1.30 500, да, 1.30, ну да, 1.30 700, 1.30 300, ну там примерно плюс-минус ушел зона, да, где была реакция цены, видите. Здесь тоже у нас зеркальный уровень, у у нас продажи были, да, исторически мы видели, а здесь у нас пробитие было этого уровня, да, то есть это тоже сильный очень уровень. Здесь у нас тоже были продажи, потом откуп обратно, то есть покупки, здесь тоже у нас откуп, да, то есть покупки. Вот, Ушундовой пока по британскому фунту. Японская иена тоже на прошлой неделе, в принципе, очевидно было. Вот эта японская иена очень прям такой, как бы легкий такой был, легкий сетап, то есть торговая ситуация по ней была очевидно, что она будет вверх, да, идти. Вот у нее вот здесь вот нам был исторический хай-бар, на исторический хай гаджетелека ушуга бараттыгем. Бірақ она не сразу, конечно, прямо так стрелой, да, и говорила, что она будет корректироваться по дороге. Вот здесь как раз еще у нас был так, это у нас на мол жерде сопротивление на жол труду ушел жерден 159, да, вот. Ушел жерден, первый раз коррекция был, я говорила, что ушел жерге келгенде, много прям сильно коррекции не ожидаю, можно чуть-чуть пошортить и все, да, вообще так опасно на шорт. Лучше на лонг рассматривать, улам коррекция, да, на выджактан ее подбирать и наверх. Вот. Ну, следующая цель, это у нас вот уже теперь 161 800, ушел 161 700, плюс-минус ушел зона. А за пока иена у нас слабая, она вот против доллара, видите, иена против доллара, да, поэтому доллар у нас крепенький, уж ничего, иена, то есть доллар, иена будут укрепляться, да, какие-то там. Вероятность. Вот. Ну, если только там появилась геополитика меня, там на Ближнем Востоке что-то, позитив какой-то чекался, тогда доллар может упасть, и иена начнет, наоборот, расти. Да? Ну, то есть имеется в виду не вот эта валютная пара, а вот пара, где, например, первая стоит иена, тогда она начнет расти. А вот эта пара USD-JPY может упасть, да, если там что-то позитивное будет, там переговоры, там какие-то компромиссы, тем более. Вот да, и пока давайте дальше посмотрим. USD-CAD, доллар против канадского доллара, тоже на дневном таймфрейме. Так, біз таким, на мол жақтан, бұны деле тоже мен өткен жұмада айтқам, что бұл үйде кетеді, там кейін бұл деле, вале жақшы нисходящий каналдан бұл жақшыле закреп болып алды, үстіне шығып қалды, да, закреп болып қалды. То есть вот здесь, видите, тоже раз касание было, два касания, тоже продажа, да, и здесь, но здесь уже у нас пробитие было. Вот на прошлой неделе, скорее всего, ушел закреповывал, да, ну, то есть она почти, вот видите, очень такие уверенные бычьи свечи, она почти без заката, то есть без коррекции уйдет какие-то вот, ну, потому что в связи с тем, что у нас, видите, доллар сильный пока, да, индекс доллара растет, соответственно, все пары, где первый стоит доллар, они тоже будут расти. Будет очевидно, имя было, да, торговая ситуация. Так, ну, здесь по канадскому, то есть доллар канадскому доллару, только нужно на коррекциях, вот здесь вот уровень сопротивления, барушул жактан, я встречаю, то есть я ожидаю здесь коррекцию, и от коррекции можно подобрать и поработать до, так, следующий, промежуточный уровень баркен был жактан на сопротивление, 1.40, 90, да, 1.40, 68, да, и потом следующая у нас цель вот эта, да, где ликвидность тоже здесь, и плюс еще сопротивление барда шулджакта. Это у нас 1.41, 200, ну, где-то 280, да, 290. Вот, ушел жерде у нас цель. Так, дальше, да, что у нас под... Кстати, канадский доллар у нас он сильно подвязан к нефти вообще-то. Если вроде бы говорят, что если нефть будет расти, то канадский доллар тоже растет, да. У нас на этой неделе, сейчас, кстати, мы посмотрим нефть. Что-то у нас... Ой, сколько у нас начерчено. Так, вот у нас вот австралийский доллар, ну, я вот на прошлой, то есть на этой неделе шортила, ну, правда, где-то, наверное, одну позицию только открыла, на этой неделе вообще мало позиций было, сигнал давала на шорт, вот, здесь у нас, потому что у нас очевидный был слом, ой, так, слом, вот здесь у нас был слом на шорт, да, то есть у нас здесь подтвердилась еще, ну, видите, вот эта свеча у нас, и сейчас у нас вторая еще свеча тоже шортовая, Булджуманка был туда, закрылась медвежьим баром, да, поэтому, скорее всего, дальше продолжится. Но мы здесь только будем на отскоках, наоборот, сверху брать на шорт, пока сейчас австралийский доллар, я вижу, слабый, да. Где-то у нас вот тут зеркальный уровень есть, на молчерте, плюс-минус, сейчас давайте зону отметим. Шулдергечет, шорт особо, вот так, на молчерте, так, где у нас вот цена это среагировала, да, пробитие было вот здесь накопление деньги. Так что примерно плюс-минус ушел зона гагелит. Она
Шулдерден без такие не было. Да? Ну, я ожидаю, что, скорее всего, будет откуп. Посмотрим. Если это тоже зависит от того, как себя поведет там и Трамп, и вообще вот эти страны, которые сейчас уже ввязываются, да, ближневосточные страны, там этот Саудовская Аравия, Арабские Эмираты и так далее, они тоже, не знаю, там у них какие-то эти есть. Ну, возможно, причины могут быть, то, что они могут ввязаться, да, открытую с Ираном, да, против пойти. Шондой пока. Она егерели, мол, так, здесь у нас сильный уровень. Ну, тут у нас, скорее всего, джоками будет, в принципе, Молдерден или Миллер Паркен, в принципе. Ну, так, я не скажу, что это сильный уровень. Вот здесь сильный уровень есть поддержки. Шулдерден реакция для Бервеси, но, скорее всего, пробьет. Так, ну и что у нас? Так, золото. По золоту мы посмотрели, по золоту, да? Так, серебро, ГЕР-40 остался. ГЕР-40 и S&P 500 вообще, вот у нас вот эти NASDAQ, S&P 500, это наши индексы, да, они очень слабые во время негативных событий, да? Здесь у нас, ну, наверное, перегрет был, реально перегрет был, вот у нас, что ГЕР-40, что S&P 500. Кстати, Зульфия, помните, когда мы занимались на фондовом рынке, вот, прям вот здесь вот, ну, уже это было, так, мы же когда в январе учились, да? Да, вот у Шондо вот уже первые признаки были, что он уже ослаб, уже все вот этот вот, вся вот эта растущая вот эта волатильность, ну, то есть растущее направление, что ослабнет, и, скорее всего, это еще это, да. Да, но сейчас все акции падают, те акции, которые я выкупила, Да. они прям вниз прям летят с такой Да? скоростью. Единственная надежда, что когда цена еще упадет, еще прикупить. Ну, сейчас ситуация такая, что это риски. Но, с одной стороны, акции можно на низкой цене, наоборот, выкупать, и потом, конечно, когда просто на них выйдет. Сейчас, наоборот, да, самая лучшая вот эта позиция, это когда вот они каждый раз падают, выкупать, да, вот что да, выкупать, да? Да, для акций на выкуп хорошо сейчас, да. Да, что мы Вот никогда не знаем, немножко. когда хорошая цена будет. А у вас, ну, вы это, да, вы же немножко взяли, да? Я немножко взяла, я сейчас еще хочу ETF-ки хочу. Хорошо, да. Диверсификация была. Вау, что Джахшева. Я тоже про ETF недавно узнала. Оказывается, Джахшкин это как целая корзина из разных секторов, да? Да, если какой-то сектор проседает, другой повышается, то, по крайней мере, в плюсе будем. Вот я сейчас на ETF-ки поглядываю, буду изучать. Потому что сейчас очень хороший момент для покупки. Ясно. Джахши, да, уж да, возможность. Ну, ETF-ки тоже. Ну, там это, да, там как, можно, ETF-ки, они интересны, сколько стоят? Можно вот так вот, как называется, по долям покупать? Или там? Да, там есть недорогие ETF-ки, индексы я смотрела, там недорогие есть, можно посмотреть, да. Понятно. Ясно. Так, ну вот, что говорят же, Уоррен Баффет, типа такие же есть крупные трейдеры, да, Рэй Далио, там кто еще у нас вот эти, Сорос, да, вот эти самые знаменитые трейдеры и инвесторы, ну, они в основном инвесторы были, ну, особенно Сорос, он еще трейдингом занимался. Вот они же всегда же вот такие кризисы любили, да, когда война, там еще что-то, он дает четко, да, наоборот, вот здесь откупали, да, снизу. И да, как раз таки. Байкичкин, да. Да, на акциях как раз таки хорошо, вот именно в военный период, либо вот в ковид многие скупали, когда цены падали, а потом через 2-3 года взлетали цены. Очень выгодно было. Надеюсь, получить выгоду от них. Да, бурса, да. Вот, так что уж, да, все-таки стратегия должна быть, конечно, по возможности каждый месяц, наоборот, по чуть-чуть набирать. Ну, это вот у нас как долгосрочная инвестиция в уклад, а трейдинг это у нас, да, как дополнительный доход можно рассмотреть, да. Вот, но это высокорискованная торговля, поэтому трейдинге, да, чаши внимание керек. А вот, например, что хорошо вот эти долгосрочных инвестициях, да, там канал начертил, там увидел там ну, этот слом, допустим, да, вот здесь слом, и, ну, и вот уже ожидаешь коррекцию, каждый раз коррекция на алаверистая, вот. Ну, как там, да, полегче, да, там не надо во все нюансы влазить. Там еще спокойнее, купил и забыл. Периодически раз в неделю так захожу, смотрю цену, что от трейдов.com, и не переживаешь, как в трейдинге, что все деньги сольются, там просто цена акций падает и все. То есть деньги, они же не пропадают, а потом просто пойдет опять. Вот в этом плюс. Да, это как это спот, да, как спот полухода на крипте тоже покупают же на спот, да, инвесторы, например, которые не хотят трейдить, они биткоин покупают, эфир, там, салан, ну, эти топовые криптомонеты на долгосрок, да, беш он жила. Да, это на долгосрок, да. Там тоже, да, джатаирит. Ну, гуниндук тоже нужно, поэтому трейдинг изучаю. Ну, вдруг вы уже немножечко это, да, испытали, качели, да, эмоционально, да, сложная сфера, да, так, сейчас вот здесь у нас, так, Молдерден, это когда еще, вот недели 2-3 назад, вот здесь вот у нас очень сильный прям зеркальный уровень, да, Сандерсан, да, да, ну вот здесь прям Маева сильный уровень был, прям, видите, сколько раз у нас реакция была, да, покупки, здесь покупка, здесь ложный пробой, покупка тоже здесь, и вот здесь уже слон, да. В общем, в принципе, я тоже думаю, вот ГЕР-40 можно спросить? Его же тоже трейдить можно же, а уж он на каком рынке? На европейском же лучше, да?
ГИР-40 на европейской, говорят, хорошо работает. Ну, я на самом деле азиатский, азиатский экономический память тоже вроде бы нормальное движение. А в основном говорят, хорошо трейдить на европейской и на американской. Ну, то есть на азиатской, на американской она тоже, да, движется цена? Там тоже можно, да, торговать? Да, тоже. Единственное, азиатский, знаете, с утра на более-менее кремлдать, а потом я заметила, где-то он берден башталып, затишил под ГИР-40, аева покрыто идет какой-то, с 11 дня до где-то, вплоть там до 2-3, так, пока лондонская сессия не начинается. Вот. То есть либо рано утром нужно, либо после обеда, да? Да, ага. Ошондой был ГИР-40, NASDAQ или ошондой тоже, в принципе, был нисходящий тренд, в связи с тем, что у нас вот эта геополитика такая очень напряженная, да, конфликт. Сейчас у нас пока никаких имиджов, признаков на повышение, вот здесь у нас большой уровень был зеркальный, ушел на СНДРД, вот эту зону, да, так скажем. Вот, так что у нас сейчас вниз. Ну вот тут у нас, кстати, я не знаю, мол, зона, да, если удержится на следующей неделе. Ну, тут прям вообще, видите, свеча очень агрессивная, медвежья, прям вообще очень мало, да, шансов, что она удержится. Ну, и здесь тоже у нас есть зона. Сейчас посмотрим зону интереса. Возможно, здесь инвесторы могут удержать. Просто қызықтар адамдар было так вот, ну, это крупные капиталы, да, инвесторы крупные, там, фонды, банки. Возможно, они прям ниже вот этой цены не спустят, да, 22 670. Посмотрим, ушел тебе, может быть, отхватят ее, аэровидео. Вот. Вообще, вот этот NASDAQ, он чувствительный очень. Это же технологические 100 лучших компаний Америки. Например, когда вот что-то негативно случается, да, там, ну, вот даже в Америке, не обязательно прям глобально, да, там в виде войны, а вообще негативные события укасали Америку, да, вот сразу счет, да, вот. Поэтому технологические компании Аваля, ну, они более высокорискованные, там искусственный интеллект есть и всякие там космические там компании и так далее, и так далее. Но они зато, если выстрелят, то Айва жестко выстреливает, конечно, чем вот эти производственные, индекс Фарго, Dow Jones, там уж всякие, Караганда, Айва имя, да, жақсы берет зато. Выдали уж он до S&P 500 индекс тоже, но это имя, индекс 500 лучших компаний, да, здесь в основном эти. Пищевые, производственные компании тут есть. Ну, это, как вы говорите, ETF-ки, да, здесь лучше 500 ETF компаний. А вот это я до этого рисовала. Ну, то есть вот эта зона у нас, видите, уже все сломана, то есть она уже отработана, вот эта зона, да, то есть уровень поддержки. ЭМИ, так, он не удержался, да, здесь S&P 500, и вот это теперь следующую зону ожидаем, на следующей неделе уж удельная реакция. Если ВВСО, она, конечно, да, да. Там гэп образовался, да? Реакция была. Гэп, да, вот здесь еще гэп, тем более, шорт погорай гэп очилды. Гэп, он на что может повлиять? Ну, обычно с гэпом, когда открывается, вот, например, вот здесь свеча, потом следующая на понижение, свеча с гэпом открывается, там, ну, обычно после нее опять продолжение тренда вниз будет, да, вот. А когда гэп, например, вот как здесь открывается, на повышение, наоборот, да, обычно кидает. Вот, так что на следующей неделе я еще ожидаю, ну, скорее всего, да, еще 2. Тогда в понедельник можно на шорт туда заходить, да? Я каждый раз буду смотреть, как у меня будет возможность на отскоках на бурен. Молдиден беру по-любому отскок полутайме, коррекция до полутайма где-то, ну, плюс-минус там чуть-чуть, вот где тут у нас ближайший, вот здесь уровень сопротивления, ну, рачень где-то чем-нибудь, там 65-13, да, ну, плюс-минус ушу зона, да. Шузиден мы можем рассматривать на шорт, вот. Вообще-то S&P 500 не работает, но аналог его, этот ГИР-40, это, правда, немецкий компания, да, он тоже, будем смотреть его на отскоке, будем в шорт шортить, если что. Ну, вдруг S&P 500 менен, NASDAQ менен, я все собираюсь работать, и как-то это, не знаю, мне вот эти вот инструменты хватает, вот эти, от Dixie, то есть начиная с евро до золота, да, вот эти хак, серебро менен я не торгую, мен былтыр-то поторговала, а я волатильный чаканчук, я хочу депозит реки, вот, в общем, вот эти 6-7 инструментов мне хватает, поэтому, и ГИР-40, кстати, да, NASDAQ, S&P, я что-то никак колом пили. Так, вот, в принципе, вот эти все, да, кстати, по фундаменталу у нас по новостям, на следующей неделе, зашли новость плотки, ну, то есть достаточно сильные новости сейчас. Но это, знаете, про новости, они так не будут сильно прям в долгосрочной перспективе влиять, да, на цену. Но в этот момент плюс-минус, там, может быть, в течение дня может отыграться, да, эти новости, конечно, так, экономический календарь. А Булджумада новости везде слабый леолду, по-моему, слабый, чуть не помню, что так на этой неделе, это на Булджумада. Вот, ну, по ней ничего не было, здесь тоже особо ничего нет. Вот. Ну, Трамп или Улан выступал. Вот, когда Трамп выступал, какая-то реакция была рынка. Ну, вот Берег Джоу Баграма, потом не смотрела. Вот эти вот в пятницу, наконец, выступал, да? Ой, вчера, по-моему. Я не смотрела, какая была реакция. Так, кстати, на следующей неделе посмотрим, что у нас. Тут кто торгует евроменен, вот это 18:00 по Бишкеку будет новость, индекс потребительских цен, да, то есть это инфляция будет отчет. Так, вот американская новость, 20:30, господин Пауэлл, Кенджи, ФРС, ну, это довольно сильная новость. Вот, когда его еще до сих пор не уволили, что ли, я не поняла. Вы же собирались уволить, Трамп хотел его уволить. Так, ну, то есть ФРС, на месте риторика с ХД было пельвейс, ну, говорят, что это, вероятность уже где-то, наверное, 67%, что ФРС не будет снижать процентную ставку. Если не будет снижать, то доллар еще дальше сильно, да, какие-то то или лучше, золото, да, вот еще.
Так, во вторник, бездаки, кто британский футбольный торгует, вот United Kingdom, то есть британские новости, да, вот это время, во вторник будут новости, 12 часов дня, вот тоже, ну, Абаля Пштегеле в это время, так, и, ну да, вот это число открытых вакансий на рынке труда тоже, по-моему, выходит раз сколько месяц, или каждый месяц выходит, по-моему, каждый месяц выходит, да. Ну, в общем, рынок труда, он показывает, как бы, насколько сильный рынок труда, да, вакансия копулсуан, да, доллар раджаш, да, доллар начинает дальше расти. А если, ну, так, вакансия азрак полпалса, тогда доллар, наоборот, падает, а золото растет в течение 30 дней. Ну, то есть за 30 дней, да, каждый месяц Чараткен был отчет. Вот, ну, это вот рынок труда довольно сильный. Так, вот это несильское хозяйство в секторе, ну, он такой краткосрочный тоже. Бесвечали Айва Чонгали Беркот тоже такое было, да. А вот именно изменение числа занятых в несельскохозяйственном секторе от Неледина, как же название? Короче, тоже какой-то там институт или что-то название забыла. Август-Турек, да? А мой ATP-ДН Слабракин, несколько раз. Так, в принципе, да, вот эти новости. Тоже уж Малда Гирбели Вошкрик. Вот, это у нас каждую неделю выходит первичные заявки на пособие по безработице. Вот 3 апреля, кстати, будет страстная пятница, короче, христианский праздник во всех европейских странах, даже в США, да, не будет работать весь день в пятницу рынок, американский рынок, Европа. Короче, пятница, да, неме было кенвис, только Азия, да, лишь делает кенвис, ну, то есть Лондон, конечно, Америка дошли есть, но слабый был по ушимку, да, но хотя тоже бывают такие моменты, мисалы, когда не ожидаете, да, допустим, там славы, там, ну, Европа отдыхает, там, США отдыхает, и наоборот, в этот момент там какая-то манипуляция в Лукашенко, да, сильно там, тоже такое было, замечала. Так, ну все, в принципе, освободили. Нет, ну, на этой неделе, новой неделе довольно более Джангл Тарбаркен, чем на этой неделе, которая прошедшая. Вот Шундай. Так, Эми, а Валя Пштегеле, кстати, да, потому что, видите, у нас вот сейчас все крупные трейдеры говорят из-за вот этой войны, да, рынок очень непонятный. Кстати, и даже свинг-трейдеры, которые в течение там 2-3 дней, недели, 2 держат, у них позиция очень часто стопом сбивается. Я вот просто наблюдаю, например, за украинскими трейдерами, смотрю их эфиры, там Александр Герчик, да, они долгосрочные позиции держат в основном. Карасам Говинчу Айтватча тоже долгосрочная позиция Ларусту, стоп-менен или уруили. Сейчас мы уже как бы переобулись, мы сейчас интрадейщики или даже скальпингом занимаемся, это делать шата, хотя, ну, вообще для меня удивительно было то, что у них такие огромные депозиты, большой стаж, и они это, ну, потому что рыночная ситуация так, это, да, в общем, так повернулась, что они переобулись. Вот, короткие сделки ли делают внутри дня, потому что долгосрочный рынок не дает, да, даже среднесрочный, да. Ушел. Ну, по мне, например, я свинг-трейдинг попробовала в течение 2-3 дней, неделю, 2 держала, в течение месяца экспериментировала, я вам, наверное, рассказывала, да, Зульфедь? У меня прям, не знаю, что там, JP, все время руки чесались, хотелось закрыть, а потом особенно обидно было, когда 2 недели держишь, а потом стопом выбивает, и жалеешь, блин, нормально ли прибыль берется, джакпайдеп, где частично фиксация прибыли. Вы же спрашивали, да, как частично там фиксировать прибыль. Я вот когда сигнал-канал даю, закрытый сигнал-канал, свои сигналы, там терпишь цель, это значит, что не каждую позицию открывать и по отдельности, там, тейки, да, каждому разные тейки ставить, а просто стоп-лосс парко, стоп-лосс пайтам, да, ушел стоп-лосс тулом двигать. Например, если цена очень, ну, здесь, например, очевидно, что у нас прям это, да, уже тут и сломы есть, да, подтверждение слома, здесь у нас шартовый тренд, да, например, если вы видите Гойзунга где-то дальше какие-то процессы, можете стоп-лосс, например, вот здесь, который за макушкой, да, передвигать улама лечь, стоп-у передвинуть, потом опять, да, плюс качиваться кайра, стоп-у, да, и тейки также можете передвигать, да, вот, тейк-терды, ну, я, например, не двигаю, редко. Там, то есть, можно будет, получается, тейк взять самый последний, да, и двигать это стоп-лосс к нему. Да, можно в самый прям последний тейк поставить, да, и стоп-лосс или улам двигать, да. Вот. Я обычно этот тейк, ну, не то что, ну, иногда бывает тейки просто двигаю, и все, а стоп-лосс я вообще не двигаю. Стопу обычно переводите до щитку, я не перевожу. Кому что нравится. Ну, я вчера не перевела и что-то пожалела. Я надеялась, что так хорошо в мою сторону шел рынок, а потом что-то он развернулся. Да? Да, и я в минус ушла, по стопу выбила, и я думаю, блин, надо было все-таки стоп подвинуть. У меня была возможность, я видела, надо было без убыток подвинуть. Но что-то думала, надеялась, что она развернется опять цена, но не развернулась. Я такая думаю, нет, надо, оказывается, двигать все-таки стоп-то. Это по золоту, да? По золоту, я же еще пока что на демо же, я как вот тогда слила свои, я уже сейчас не рискую, я вот, ну, завтра, наверное, уже реальный Тайра Гривен акциями. Буду уже с вами вместе пробовать в вашем канале. Да, с понедельника, да, будешь сама. Вот. Там по золоту только 0,01 лот минены. В чем лот минены, даже если у вас там, ну, там минимальное пополнение от $100, у кого 100-200 долларов, им там минимальный лот минены, да, 0,01 лот минены. А потом можно будет уже побольше, да?
Да, если, например, от $300 можно там 0,02 миллион, либо две позиции по золоту, там, ну, я не вижу смысла, например, две позиции по золоту. Лучше подстраховаться, одну позицию по золоту, а вторую, там, допустим, евро, да, или там кесура. В общем, так, одна у меня, вот позавчера последняя сделка была, у меня стопом выбилась, две позиции, сейчас посмотрю. Кстати, да. Вот хорошие сделки покажу. Вторник у меня прям жесткие минусы были такие, блин, стопы пословила 3 раза подряд. А сейчас хорошую позицию одну. История раньше. Вот, так, это 24-го было. 24-го прям вот жақсы жерден кірген, это у меня вот имбаланстан мол жерден реакция был. Вот здесь 4,321. Вот здесь, ну, я еще сигнал по каналу вернее тоже. Ушел сигнал прям. 4, вот мой имбаланстан 4, ой, так, подождите, 4,300, да? А нет, я вот здесь заходила. 4,321, да, вот здесь как раз у меня сделка или қалды. И отработала до ближайшего максимума. Вот здесь максимум, ну, плюс-минус ушел где-то ликвидность партия. 4,485 там жалоб қалды, да. Вот это одна сделка была такая хорошая. Потом стопы я ловила до этого, это было у меня во вторник. Прям жесткие такие стопы, я уже не помню, в каких значениях. И давай, по-моему, еще... В общем, по золоту отработала несколько там нормальных плюсовых сделок и 3 стопа. Так что у меня на этой неделе без убыток, да, ну, как бы особо ничего не заработала, так скажем. Шондой. У меня стратегия простая, то есть я как бы на вообще месячный трендель гарай, но в последнее время, так как сделки короткие, смысла не вижу месячный, недельный смотреть. Ну, дневка на Баштайм, да, например, когда свинкмена занималась, несколько там дней держала, бывало неделю, там одна позиция не в счет, 2 недели, тогда я начинала с месячного, да, таймфрейма анализ. Так, а так сейчас дневкадан я, ну, допустим, вот дневкадан просто смотрю по свече, там внутренний бар, не внутренний бар, допустим, бывают такие хорошие MLR, подсказка берет, допустим, ну, например, вот это вот у нас свеча, вот, ну, давайте такие хорошие большие свечи возьмем, внутренний бар, ну, не знаю, я вот тоже посмотрела вот этот у нас паттерн внутренний бар. То есть, мол, свеча, допустим, это 20 марта башта, вот это 20 марта, да. Ушел на диапазон алдым от начала до конца, да, вот так диапазон начертила. Она, если диапазон до джарса ушел, джарка ищтечумен, да. Вот, ну, вот такой у нас паттерн. Или то же самое здесь, да, например. Границы вот этой свечи беру от 19 марта, да. И тоже будет там вот, ну, от хвоста до хвоста, да, в общем, вот, и вот здесь границы. Тоже ушел джарты здесь, например, по шахте, там можно было позиции. То есть на уже более мелкий таймфрейм, там на 30 минут, 15 минут спускать, а точка входа на 5 минутки, да. Вот этот внутренний бар хорошо работает. Там еще другие есть, и этот Эмилия. Кендл, паттерн, там, что еще, паттерн шей и так далее. То есть по паттернам я, в общем, сочетаю паттерны плюс этот. Ну, самое главное, я смотрю, конечно, ликвидность. В первую очередь ликвидность у структуры, потом ликвидность Тахарайм, да. Допустим, там, ну, давайте на часовике, часовик. Если у нас структура, например, на часовике, я там вижу, там слом, да, допустим, у нас здесь снятие ликвидности, вот тут по левую сторону, да, хорошее снятие ликвидности, ну, на 4-часовом это видно, да, будет. Вот, потом очень такое импульсивное движение, если здесь имбаланс рисуется, да, вот, и, ну, здесь голова-плечи у нас тоже, да, ну, то есть, ну, голова-плечи это там вообще третьестепенно, конечно, в первую очередь ликвидность, она вот эта вот структура, слом, если я вижу там определенный, ну, хотя бы там, imagine, нет, вот босс таком чуть-чуть, да, то есть смена характера, да, вот здесь я, допустим, отмечаю. Если я вижу, что здесь у нас есть, вот, например, последний максимум, да, это здесь у нас слом, и потом вижу, что в эту сторону, например, цена направляется. Если она здесь не удерживается, конечно, здесь уже не захожу. Здесь у нас, видите, цена не удержалась, откатилась обратно. Да. А так, если, мол, жерден коррекция берет, ушел жерден ретест персен, да, на лонг рассматриваю, да, вот. Моделей снятие ликвидности, слом, имбаланстан, метем, да, какую-то позицию, ушел жақтан керем сделкаларға.